Hey guys, and welcome to the Russian countryside. Let's spend a day with a country lady, who's actually my aunt, grand aunt to be more precise. My grandma's sister. She's lived in the village all her life and she knows everything and everyone. So the plan is we're going to do some of the daily routine together, visit some of her friends who have cattle and chickens and they're going to show us their places, then sing some Russian songs and talk about what it was like in the old Soviet days. Let's start. She gets up early, around 5 or 6 in the morning. It's time to feed the chickens. She's almost 70 now and lives by herself, so she no longer has any cattle, but she used to. She also used to ride a horse. Так, смотрим, сколько будет сегодня. Посмотрим. Я хожу, им там свет не включаю, потому что им темно. Они уже сидят, я поэтому... Ну, какой улов? Так, 1, 2, 3, 4, 9 штук. Ух ты! Вот столько дали наши курочки сегодня. Да. Так, делаем блины. Then you can start your day by eating some blini. Blini is an equivalent of American pancakes, but they're a lot thinner. Ну, приятного аппетита тогда. Приятного аппетита. Да, приятного аппетита всем. Add some sour cream and jam to make it more delicious. My aunt Galia knows everybody in the village. Today, she doesn't get out much, and she doesn't have a car. Actually, she never had a car. So let's visit some people and see what their houses are like. First stop. This lady owns some goats and some chickens. Most people were unfortunately too shy and they didn't want to be in front of the camera. They thought we were like a TV crew, so they didn't like the idea of giving me an interview. But that's okay. My commentary will make up for that. А вы сами ездите, да? Ага. Не ездила еще. Один раз прокатилась, не ездить на работу. Ну, мы на кирешку поменяли. Удобное средство. Вот это нам не попрыгунья. Привет. Люся, Люся. Вот она, это, они эти породистые нубийцы. Вот эти. Вот это альпийка девочка. Ой, ну девочка. Моя, а вот этот козы. Они кусаются? Это, Люська-то это у тебя? Нет, не кусаются. Настя, Настя. А это? А вот этот может укусить. Ого! Ну, это немножко. Он так нежится. Оборотка-то где? Не выросла еще. А тут Яша. А вы молоко козье тоже делаете? Да. Пьют. Вкуснятина, она меня частенько поит. Молоко козье. Цыплят, говорят, по осени считают. Ну, посмотрим, что будет. Может, что-нибудь мне присчитается. Посмотрим. Дайте Бог, чтобы было все нормально. Вот сейчас вы... О, она тоже в кадр снимет. Потрясающе. Ой. Настя, Настя, Настя. Давай, Ку. Настя. Испугались меня. Привет. Ты самый любопытный? Да, очень. Что, они на меня пошли? What a beautiful house. Now let's visit another house. These guys own some cows and some pigs. It was funny, when we arrived, my aunt said, "Hey Sergey, we wanted to take a look at some of your piglets." And he's like, "Well, here I am. Look no further." Так. О, свинюшки. Him and his wife just came back from the forest, where they had been berry picking,
and they came back with like 10 kilograms or 22 pounds of wild strawberries. It was so sweet and tasty. Really impressive. They actually gave us a small bucket of berries as a gift. So they have some pigs and they have some calves. These calves are really young. Это самый такой, это активненький. Хороший, хороший. Гладиться-то ему нравится. Шею вытягивает. Ему нравится. Wonderful garden too. Это куда такая надпись, неуверенно обгоняя? А, это на прицеп, да? Трактор. Я думаю, на какую машину это можно поставить? О, ну что? На 10 частей я его разрубил еще. You gotta know how to use an axe. Gotta know how to use a tractor. Gotta have some cattle. That's the country lifestyle. And let's visit another house. It belongs to this beautiful lady. She owns some turkeys and some goats. We've already seen the goats, so let's take a look at the turkeys. They're all very young, and she expects them to get 3 times bigger. Индюшка 5-6 килограмм, ну и здоровые ходят тут. А что делает? Они тебе не надоедают? Они молчат так-то. А документы-то не смотрим, а по документам-то он американский пинчик. А вы думали, что это я? Тортиер, да. Ну ладно, давайте, оставайтесь с Богом. Чёрт, ты? And our last stop will be my aunt's sister, Anya, who's also my grand aunt, and she lives in a nearby village. Let's eat some pelmeni, sing some songs, and частушки. Я могла бы побежать за поворот. Я могла бы побежать за поворот. Я могла бы, только гордость не дает. Эх, мамочка, на саночках каталась я не всем. Ах, зачем под вишенкой целовалась Мишенькой? Эх, мама, мама, мамочка, зачем? Колхозница я, 4 имя у меня. Я и лошадь, я и бык, я и баба, и мужик. Говорят, что водка горько, водка сладкая, как мед. Водка силы прибавляет, водка силы дает. Чем ты более зазнаешься, ты считаешь, что хорош. Тебе девушки не любят, ты на кролика похож. Ох, пить то я и гулять то я, на работушку я, болит головушка моя. Ты дурак, а я не знала, извини, мой дорогой, по ошибочке гуляла по 3 вечера с тобой. Now it's time to walk the dog. The dog's name is Kuzia. So, he's always excited when we come, as he gets a chance to run around and take a swim in the river. So this dog really loves to be massaged. It's begging for it. But now it's very dirty, so I'm not gonna do it. Maybe later. It doesn't care what language I'm speaking. Okay, should we let him go? Go! Go! Пойдем, Кузя. Побежали. He was too fast. He was too fast. I could not keep up. Finish line.
During the day, we took my aunt out and showed her the village and how it's changed over the years. She was really upset to see what she saw. The Russian village is disappearing. Young people are moving to the cities. Alcohol addiction is a huge problem too. Lots of houses are abandoned and infrastructure is falling apart. Never get high on your own supply. As you can see, some houses have been abandoned altogether. So my aunt is saying that 30, 40 years ago, this place was full of life, full of people. Everybody was working. 5 a.m, you'd see people doing something, you know, cows going to the meadows, full of life, you know. And now you see that a lot of buildings have been abandoned. You know, the older generation is dying and the new generation wants to live in the city. Oh well, you know, that's the reality. The Russian village, the way it used to be, is disappearing. They used to have collective farms here, but now people don't want to own any cattle. She knows everybody in the nearby villages, so she got a chance to see some of her friends. Before we left, I wanted to ask her some questions about the Soviet days and today. And so I did. So let's listen to my short interview with her. Я хотел спросить, вот сейчас деревня, какую мы ее видим, да? И вот какая она была раньше? Вот в чем разница сейчас? В годы моего детства, молодости. Молодости, да. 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 Утром выйдешь, в те годы было, печки топятся, дым идет кругом, особенно зимой, снег лежит, красотища. Сейчас идешь по деревне, тишина, ни одного человека. Там, значит, то же бабка по воду идет, то, значит, дров несет, то еще что-нибудь. А сейчас вымерла деревня. А во сколько вставали люди? Ну, вот. В 4 часа. Да, темно же. Да, в 4 часа утра вставали, затапливали печь, и потом, значит, выпекали эти хлебы, там ставили готовить. Не было же ни газа, ни плиток, ничего не было. Угу. Мы же все в печку поставили, в печку. Да. И вот целый день придешь, покушаешь. Из печки вытащишь, потом обратно в печку, чтобы оно тепленькое было. Так, ну, целый день жить. И летом даже, вот бывало, что летом вот, негде же готовить. И летом печку истопим, жарище, в квартире дышать нечем. Вот, а куда деваться, есть-то мы хочем. А как лучше, вот, на ваш взгляд, сейчас или тогда? Люди жили, ну, более, как говорится, ну, бедно, как сказать, в то время. Но были люди намного добрее и дружнее. Угу. А вот сейчас... Вот сейчас люди имеют абсолютно все, но почему-то мы живем в своих норках, обособленно, мы соседей не знаем, кто у нас соседи, мы к соседям не ходим. Заборы начали появляться, заборы железные, большие. 2-метровые. Угу. Проходишь и думаешь, кто там, то ли есть живой, то ли нет. Ну да. Вот. Не угадать. Да, и вот та жизнь намного, вот я считаю, что вот до 60-х, вот до 70-х, наверное, вот так вот годов где-то вот, там намного было интереснее жить. Получается, людям нравилась какая-то сплоченность, да, вот это да, вот? Да, наверное. Общие цели, да? Да. Какие-то общие цели. Потому что деревни вот были маленькие, вот сейчас мы ездили с вами в деревню-то, вот она. Там было вот, я говорю, на, по-моему, на 67-й год, наверное, я перепись когда делала, было 176 дворов, домов. А сейчас вы видели, сколько там? Ну, примерно сколько? Ну, не знаю, может, если 25 наберется, так... То есть деревня полностью пропала? Да, деревни нет. В лучшие годы, когда у вас было много скота, сколько у вас было коров там? В эти годы мы держали 2 коровы у нас было. У нас было овец, коз, 10-13 голов. Значит, 2 подростка, свиней по 2-3 свиньи держали. Огород садили по 20 с лишним соток этой картошки. Мы только одной выращивали, чтобы скотину-то кормить надо было. Вот. Вот так вот жили. А сейчас мы, значит, живем, нам ничего не надо. Все в магазине есть. А на лошади вы ездили, это своя была? Нет, это у меня колхозная лошадь была. У меня своей лошади не было. А вот расскажите про колхозных лошадей. У нас была конюшня, и были там кони. У нас
на конюшне было 34 лошади. Это я хорошо помню, потому что я отчет делала. То есть это общие лошади? Да, колхозные были. И любой мог пойти покататься? Любой. Или только для дела? Любой. Кому надо лошадь, приходи, тебе дадут. Хочешь, запрягай, хочешь, верхом езжай. Как общий транспорт? Общий транспорт. Что-то надо привезти. Мы не ходили, не искали там машину, трактор, либо еще что-то. Мы шли, запрягали лошадку и поехал тихонечко на лошадке. Что тебе надо, привез? Надо, дров привезешь. Надо, тебе травы съездишь, накосишь. А вот сейчас, если кто-то захочет переехать в сельскую местность, какие вот у него трудности могут возникнуть здесь? А я считаю, никаких. Будет желание, он будет жить припеваючи. Угу. А желания не будет, ему нечего здесь делать. Угу. Вот и все. Ну ладно, все, наверное, закончим, да? And this brings us to the end of our trip to the countryside. You see the vast spaces. I love coming over here. Very few people, which is a good thing in my mind, because you really get to relax. Wonderful. You know, I'm walking my dog. I see no people around me. That's perfect. You know, I don't want competition when it comes to that. So, take a look at that sun. Wow, isn't that beautiful? Now let's drive around the village and say hi to the locals. Мы деревню снимаем. Для нас не обязательно. Привет, привет. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте! Деревню снимаем.